нравится. Хорошая маечка. Да, спасибо. Мне нравится. У вас еще остались силы? Весь день мы носимся с этим соевым молоком, чтобы... Знаете, шансунг будет называть? Давай, шансунг это я. Это я. Не-не-не, я ему передам, он мой сосед. Живет Петросян. Еще один участник команды наш, который сейчас уехал. Хорошо, смотри, второй момент. Слушай, у меня есть дизайнер Ида, ей очень понравится тут. Слушай, это не против, если мы тут пообщаемся? Да? Такие сосредоточенные. Люди очень сконцентрированы. Образование это важно, а жизнь свое диктует. Не обязательно работать преподавателем, да, учителем. Да. Главное, что у тебя интеллект на месте, все. Вот это важно. Оставить себе, можете его оставить в подарок. Это может быть воспоминание об этом замечательном дне. В общем, в любом случае, если вы подниметесь на второй этаж в нашу бьюти-зону, вам обязательно ребята расскажут, как же этот парфюм получить. Также в руках... О, ничего себе. Классная тема. Воу-воу. Годы где-то в тех местах, где в мечтах вечный лет.
Там можно ходить абсолютно раздельно. И смех без причины, там не признак дурачины. Только там самый вкусный в мире капучино и латте. И совершенно не важно, бедный. Я просто тебя хотел с человеком по музыке познакомить. Ну, не только по музыке. По заведениям. Ну, вот это... Ну, мы в заведение едем. Алкогольная компания. Я, наверное, безумно. Это логично, Саша. В нашем мире. Очень правильно. Это самое дорогое из розовых было, которое там. Остальные мне не понравились просто вообще. Так что я что-нибудь еще. Ходила в модельное агентство, и вот от модельного я подписала контракт, и я вначале начинала рекламу, то есть там различные там устраивались какие-то, знаешь, Люблю, когда такой цвет засвечивающий, желтый, засвечивающий. Поздравляем вас! Теперь у нас богач. Давайте руку жмите, что вы стоите. Поздравляю. Не хочу тебя прощать. Сказано, не пойду. Можете, конечно,
Да? Вот это красота! Я в жизни не видел. Спасибо вам огромное. Спасибо. Здравствуйте. Для начала я хотел бы представить мою коллегу, известную телеведущую Первого канала, главу Роскино, Екатерину Цутуридзе. Мы будем изучать... Я 6 лет осваивался с музыкой. Мне нравится школу, она просто мне камеру поговорить. Чего? Да поцеловаться мы хотим. А, поцеловаться хотите? Ну давайте, бери плед. Все сейчас сделаем. Вот, тебе и все. Они были счастливы, они были уверены
в своем желании прожить вместе целую вечность и поклялись умереть в один день. Дело дошло до расходуют ее. Со временем сила восполнялась, но до этого момента иной становился равным смертным. Игорь и Алиса познакомились, когда Новая коллекция швейцарского модельера Анастасии Ефер называется «Аквамарин» из своего видео.
нормальный подход. Вот, а сейчас, ну, давай я действительно... Ты оправдал Джармуша в любом случае. Ну, а кто, я не понимаю тех, кто его как бы пытаются атаковать, потому что он даже... А, ну вот, дома есть, а ты сразу приехал. Два первых прихода хорошо по скорости, атмосфера. А мы две заказали, правильно? Тигриные глазки. О, да, есть такое. Спросите Арсена. И символ. Я понял, так сделал, давай. Дай мне телефон в руку. Подожди, котик. Да не так, блин. Кейси Нейстату. Охренеть. Ребята, это просто будет огонь вообще. Мы катаемся на ней. Господи. На шапке. На шапке. Подожди, не так, стоп, вот еще вот это надо припримерить. Ну. Максимум взаимодействия с ребятами. Перед тобой толпа? Да, она есть. Вот. Но на камеру, за камеру с ребятами. Можем начинать. We're like diamonds in the sky. Ну не все, но многое. Выглядит симпатично. Знаешь, Титан — спутник Юпитера? Если кальяном пыхнуть в бокал, долго будет такое.
freelance ou manager engagé, les solutions EBP vous accompagnent pour une gestion agile de votre entreprise. EBP, parce que vous comptez. Ah, vache. Ça va? Ah, je crois que ça y est. Quoi, maintenant? Oui, maintenant, ça y est, oui. Die Dinge weiter, dass das System auch mal vorkommt, dann sind halt lauter so Kleinigkeiten, aber das ist so drauf. Man muss mit denen umgehen, man muss das nicht, das ist ja nicht so. Die Anfangsphase gehört ganz klar den Salzburgern, bei denen Майнинг этого пакета осуществлялся в Стамбуле, по-моему, Настя Языкова на фото. Майнинг этого мяса осуществлялся в Люцерне, в Купе. Купи в Купе. Вам всяко разно придется купить что-нибудь. Wenn ja, was es halt auch wert ist. in der Expertenhalle. Auch ein Gruppenbild. Um jeden Spiegelstrich haben Sie in der letzten Nacht. Пароль ввели. Уберу. Убери. Уберу. Завтра еще. Еще вчера лучше. Вот это еще вчера. Котейка. Hi. Hello. I spaghetti very good. Guten. Rotkäppchen. Guten. Особенно, у нее ноги толстые. Ты видел, какие толстые ноги у Дуа Липы? Да, но у нее ноги толстые. А потом я на этот клип так подсел. Так подсел на этот клип. А перед Германией смотрел, я просто, блин, думаю, че. Сейчас не попадает, но до этого попадал. Хотел быть девушкой. Я хотел бы такую прическу. Такой прическа. А к чему это? Драматизм, видишь, они толкаются. Отношения плохие у геев. Такой прям драма. Машина сейчас раз... Они приедут к нам. Тут падает, за что? Привет, светлые зайчики. Я снимаю светильник. Бля, братан, не... Да, классный трек. Сия. Питание Bayfan Nutrition используются только проверенные компоненты. Какой рот сейчас?
Мы тебя там. Соня, когда на ультру поедешь? На ультру когда поедешь? На ультру когда поедешь? Да. На АФП. Когда будет? Логично? Поехали на ночь выборов в Известия Холл после этого эфира? Конечно. Поехали, да? Соня приглашает нас. Ники Минаж. У них нету аквапаны, да? Водички. Странно. Почему в таком месте нету аквапаны? Удобно, когда там есть, мы начнем снимать. Завтра можно. Завтра не могу. Мы сняли офис и сейчас делаем весь ремонт. Не показал, как ты делаешь ремонт. Смотря каждый день разные истории. Ты разные эти. Конечно. Вы там записывали? Да. Музыку, так это с диджеем с этим, который выпускной сегодня. Да. Попросил Саню, он тебе даст, я ему привезу. Зон человеческой многоножки. Она эволюционировала и стала сильнее. В общем, кто там про IQ что-то? Один из 8 бы сейчас сказал, что мы все... Руку.
Смотрите, какие красивые пальцы. Очень эстетичные. Каждую неделю меняются вот как эти декорации вокруг меня, скажем так. Все меняется. Динамика. Сейчас подожди. Перевод. Я его перевод уже нет. Снимаешь мою машину? Да, естественно. Я тебе пароль оставлю. Давай, сэр босс. Кто главный? Страна очень большая, она не то чтобы сильно охватная, и всякий раз, когда ты формулируешь исследовательский вопрос или вводишь какое-то новое понятие, оно, к сожалению, показывает очень маленький порядка 15 минут, и у нас после каждого выступления будет время для одного, двух и очень быстро заданных 3 вопросов. Я призываю вас Дождь. Милота. Грусть! Это так просто, потому что вы принимаете меня за человека. Радость! И получается 54 года. Радость! Радость! Я всегда найду в этой жизни свою банку меда, свое мороженое. Отвращение! Да, не знал, чего-то в жизни не доел. Страсть! Страсть! Страх! Я могу не получить путем. Burning in my head like a tragedy, tearing me
пытается ее сделать, но я думал, сам мне не верит. Потому что как не пытается как-то пытается убрать этот захват. Свинцов, ты все спушить вместе, Правда, это не профессионально, ну ладно. Ну мы добавим. Хороший актер всегда должен добавлять нос. Тишина на площадке. Йоу! Идите, знакомьтесь, танцуйте, там все такое делайте. 맞습니까? Интересно? Yes. 여러분들이 돈을 벌기 위해서 새로운 정보를 받기 위해서 정말 좋은 건지 안 좋은 건지 그 정보를 알아보기 위해서 오신 거 맞죠? Должна реагировать. Вот. Так, я уже вот тут, вот, да, нахожусь. Даже ты справа замахиваешься, я ставлю блок, бам, такой бум в грудь тебе, да, мы ее в 3D делаем. Зачем тебе краситься? Слушай, это тебе не подходит. Надо ресницы Ресницы. Я вообще не красила. Могу тушь тебе подарить для роста бровей и ресниц, X-Lash Pro. Давай, я не против. Это они вам деньги платят, чтобы вы их рекламировали? Почему ты называешь пистолеты пестик? Потому что мы в детстве всегда их пестик. Пестик, Я ведущая Чпок новостей, это Пестик и Тычинка. Посмотри, пожалуйста, на диване. Да.
на китайском? 1000 рублей? Давай подумаем, как нам развернуться. Художник позвонить по поводу ООО. Вот, он еще не звонил. Вот, тогда ты у него все спроси, все эти вопросы. Чокер, да. Чокер, да. Да, не знаю. Нам как-то надо, знаешь, появились чудовища. Чудовища. Орки космические. Может быть, мы, короче, типа, друг как будто стреляем, типа, ты в того, я в того, типа, они не падают. Ты стреляешь? Чего там несколько? Верхняя. Наверное. Пронзительно умеешь в глаза, да, смотреть людям? Пронзительный взгляд на... Я, например, делаю какую-то вещь, например, ну, не знаю, расскажу, не знаю, раз ты в день ешь? А сколько раз ты в день не ешь? Что это за мармеладный рай? Альберто Ферретти тут стоит. Ксюша, тебя зовут? Ты похож на ежа. Да? Я старался. Ёж ТВ. Вот это скрипка. Это я понимаю, скрипка. Вау! Кто-то обкэшился. Вау! Макасин. Аня рыжая, у нее зеленые глаза, у нее не было бы шансов в 15 веке, ни одного шанса. Слушай, мне кажется, я горела в каком-то веке точно. А вот с ней мы вообще должны были, как? Брови. Нету бровей у человека, полностью, нету никаких бровей.